5 минут в день и кашель исчезнет. Уникальные упражнения для очищения легких, для укрепления иммунитета и для избавления от надоедливого кашля. Так что смотрим, будет интересно. Это только кажется невероятным. Всем привет, друзья! Сегодня покажу вам отличную гимнастику, которую, если вы будете делать каждый день регулярно, то вы избавитесь от кашля, очистите легкие от мокроты, избавитесь от бронхита. В общем, смотрим, это реально работает. Итак, первое упражнение, как его нужно делать. Вы можете выполнять сидя, но лучше, конечно, всего делать это стоя. Руки поднимаем вверх и медленно делаем глубокий вдох. И резко выдыхаем и наклоняемся вперед, и руками как будто вот так начинаем резко, делаем такой стук, такой хлоп, вот так. Сейчас покажу, как это выглядит. Еще раз делаем вдох и выдох. Еще раз вдох. И делаем чуть-чуть такой небольшой наклон вперед. Еще раз показываю. Делаем глубокий вдох через нос, при этом поднимая руки вверх. Еще раз. И резкий выдох. Чуть-чуть наклоняемся вперед. И так делаем 10 раз. Это упражнение поможет очистить легкие, поможет убрать мокроту из них, вывести ее, избавиться от надоедливого кашля и вылечить бронхит. Так, дальше делаем какие еще упражнения. Но это уже можно делать сидя. Сейчас я возьму стол, покажу вам. Вот вы сели, например, вы находитесь на работе где-то, либо едете в транспорте. Можно делать без проблем. Просто берем вот так, облокачиваемся хорошо на спинку стула, плечи назад и руки вот так за голову. Чуть-чуть вот так вот оттопыриваемся назад и сидим в таком положении где-то около 2 минут. Тут у нас раскрываются сосуды, улучшается капиллярное кровообращение в легких. Вот так вот сидим. Также это упражнение отлично улучшает нашу осанку. Посидели так 2 минуты. Вообще красота. Никто вам слова не скажет. Сидите так хоть час. Ничего сложного, я думаю. Дальше, следующее упражнение. Делаем вот такой вот массаж. Массируем область ключицы. Сначала с одной стороны. Вот так проглаживаем. Тут проходят магистральные сосуды, артерии. Улучшается кровообращение сердечной мышцы, улучшается кровоснабжение легких, отходит мокрота, даже самая застоявшаяся. И вот так вот сверху начинает включиться и вниз проводим вот в сторону вот легких. И делаем вот так вот крест-накрест. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Простейшее упражнение. Ничего здесь такого сложного нет. Так, стул нам теперь не нужен. Убираем его. Так. И выполняем следующее упражнение. Просто делаем такие легкие похлопывающие движения области грудной клетки. Не надо сильно хлопать, слегка. Делаем так по 1 минуте, можно по 2. Можно чуть-чуть плечи назад сделать. Улучшается капиллярное кровообращение легких и выводится мокрота.
Сильно прям стучать, бить не надо, чтобы не вызывать неприятных ощущений. Дальше, следующее упражнение. Просто делаем вот такие вот простые махи руками вперед, как будто плывем. Вперед 10 раз, назад, как будто плывем на спине 10 раз. Вперед, назад. Вот так вот делаем. Не обязательно это делать там по нескольку, там, по 20, по 30 минут это упражнение. Каждое упражнение сделайте хотя бы по 1 минуте. И будет достаточно. Так. Итак, еще одно покажу упражнение, которое нужно делать тоже на регулярной основе. Просто берем, делаем вдох, руки вверх, становимся на носочки. Стоим так 20 секунд, руки в стороны, постояли так 20 секунд, руки вниз, опустились на это. Дальше, еще показываю. Руки вверх, встали на носочки, сделали вдох глубокий, постояли 5-10 секунд, руки в стороны, постояли 10 секунд, опустились. И так делаем хотя бы 10 раз. Эти упражнения также укрепляют нашу осанку, улучшают кровоснабжение сердца и органов пищеварения. Также нормализуется обмен веществ и улучшается иммунитет. Делайте такие упражнения регулярно. В общем, друзья, вот такие вот упражнения. Только делать их нужно регулярно. Если есть какие-то противопоказания, обязательно проконсультируйтесь с вашим лечащим врачом. Не забываем также помимо этого укреплять иммунитет, заниматься закаливанием организма, принимать витамины, вести здоровый образ жизни. И вы будете болеть намного реже. Так что, друзья, вот такие вот советы. Еще раз, будьте здоровы и до новых встреч. Пока.